Нет, так. это уникальный банан. Таких бананов даже в Израиле не видел. Попробуем, что же это. Я он пасует до ваших красивок, чтобы вы знали. Да, это фирменный стиль. Это фирменный цвет Национального реестра рекордов. Поэтому с разрешения хозяев. Мы сейчас делаем дегустацию. Ага. Внимание, ассоциации кулинаров Украины. Таких бананов вы нигде не увидите. Видите, винтунку шкуры. Итак, мы его открываем, хотя открывать нужно с другой стороны, а привыкли мы открывать с этой. И у всех на глазах, пускай у вас текут слюнки. Да, и это банан украинский вызрев прямо mm. тут, на Киевщине. Банановая ферма в Рожнах. Нет, nee, я еще раз закушу. Так, эксперт. Oh. Я сподеваюсь вы независимый эксперт. Мы вам не заплатили за это, не? Нет. Но <laughs> <murly> вкус потрясающий. Я готова дать все за этот вкус. <laughs> И я ваш теперь полностью. Entonces... Это какой-то банан. Банан киевский. Называется банан киевский, киевский выведен здесь. Да. Сорт выведен Анатолием Васильевичем. И это все настолько интересно, что я даже не удерживаю в в шкурку. Угу.